Феном подогрели погодный датчик, чтобы сорвать ставку на 34 тысячи долларов. Недавно обсуждали историю. В материале говорится, что ради выигрыша на рынке прогнозов кто-то использовал обычный фен, чтобы обмануть измерение температуры. Ставка была завязана именно на показания погодного сенсора, и один бытовой прибор внезапно стал главным инструментом в схеме. Сюжет опубликовали 23 апреля 2026 года, и он быстро ушел в обсуждение из-за абсурдного способа влияния на результат. Чем закончилось? Сам кейс публично описали как попытку обмануть погодный датчик феном в истории про спор на 34 тысячи долларов.